Я попал в плен, видишь? В петербургском кино зачем-то постоянно снимают свою жраку. Но она похожа на что-то отвратительное. А у нас вон какая красота. Хлебушек. Как это называется? Вот это. Сахар. Сахар. Вы что, вы чисто жрать приехали? Мы вроде кататься поедем. Да, мы первую часть проехали нормально, сейчас будет дальше что-то интересное. It's late and I'm awake, staring at the wall. Open up my window, head floats outdoor. No one else around, a shimmer takes my eye. I lift my head, blinded by the sky. Feel my way in front, following the sound. It moves away so fast, fall down to the ground. I know there's more to come. Jump back to my feet. Now I only see ahead of me, chasing down the street. Василий, что вы скажете по этому поводу? Слушайте, вот это удовольствие в чистом виде. Вот оно. Немножечко страшно, но зато потом кайф остается.